Здравствуйте! Сегодня мы покажем весь процесс замены дисплея в смартфоне Huawei 9X Premium. Аппарат нам принесли вот в таком состоянии. Даже при беглом взгляде видно, что дисплейный модуль полностью разбит, тачскрин местами не работает. Первым делом прогреваем пациента и промазываем швы спиртом. Отделяем заднюю крышку. Делать это нужно очень аккуратно, чтобы не оторвать шлейф сканера отпечатка пальцев. Далее откручиваем и снимаем защитную крышку с платы. Отключаем шлейфы экрана, аккумулятора и сканера. Теперь нужно проверить новый модуль. Подключаем дисплей к разобранному смартфону, чтобы удостовериться в том, что изображение в норме и тачскрин работает. После проверки дисплей отключаем и убираем в сторону. Также вынимаем аккумулятор. Далее проклеиваем корпус и устанавливаем новый модуль. Фиксируем зажимами и оставляем сушиться. После того, как клей схватился, собираем устройство. Устанавливаем аккумулятор, подключаем все шлейфы, закрываем их защитной панелью, проклеиваем заднюю крышку. Так же, как и экран, фиксируем ее зажимами и оставляем на просушку. Через 6-8 часов аппарат будет полностью готов.